Лення право обіймати певні посади, а якщо ці самі дії поєднані з насильством, обманом, обманом це касається средств масової інформації, обманом чи погрозами, а також вчинені службовою особою, караються виправними роботами до двох років або позбавленням волі до п'яти років. То есть, более того, есть целый ряд статей, в том числе телесные повреждения с 2009 года, даже тяжкие, средней тяжести телесные повреждения, если они совершены на основаниях расовой национальной ненависти, за это повышается уголовная ответственность. Это еще с 2009 году приняты эти изменения. Более того, любое преступление, совершенное на почве религиозной, либо расовой, либо национальной вражди, це уже уголовно уголовная ответственность отягчается в таких случаях. То есть це статья стаття пункт 3. Тобто обстоятельства, отягчающие уголовну ответственность. Політична напруженість, яка переходить на рівень інформаційної та ідеологічної війни, та на цій основі особистого несприйняття людей один одним для суспільства є міною уповільненої дії, яка може розірватися в будь-який момент. Ще страшніше те, що тотальна негативізація суспільства, до якої нерідко докладають свою руку мас-медіа, відбувається на всіх сферах нашого життя, спотворює наше сприйняття навколишнього світу. Нарешті елементарно руйнує нашу психіку, доводячи до гіпертрофованого стану ті наші властивості, які мають бути представлені в суворо обмеженій кількості. Моє особисте міння, що взагалі агресія чи нужна в тих случаях, а на природи обусловлена. Любая мать будет защищать своего ребенка, любой мужчина будет защищать женщину. И в этом плане, как защитная агрессия, она, конечно, безусловно, человеку нужна. Если бы у него ее не было, и тут на эту агрессию в данной ситуации накладывается что? Люди путают любовь к родине с ненавистью к другим. И вот когда то, что в человеке природно, да, можно же даже любую нашу потребность и естественную реакцию довести до абсурда. Можно резко и много дышать, и если вы будете резко делать вдохи в течение двух минут, вы упадете в обморок от переизбытка кислорода в крови. Точно так же и эта сфера, если ее постоянно нагнетать, если говорить мужчине, который призван защищать женщину, говорить, вот ее хотят убить, ее хотят изнасиловать, на нее хотят напасть, и он все, он стоит, охраняет, охраняет эту женщину. И очень много таких случаев, даже вот в криминогенных районах, когда у нас криминогенный район, криминогенный район, и все, человек бежит по парку вечером, его кто-то догоняет, и он сразу бьет того, кто догоняет. А тот хотел просто догнать, спросить, как из этого парка выйти, заблудился. И получил по лицу только потому, что тот, кто бежал, понимает, что кругом бандиты, и он не разбираясь. То же самое, на твою жену могут напасть, могут напасть, все. И достаточно просто выйти ему где-то на улицу, кто-то подойдет, спросит, куда пройти, протянет руку, он тут же его, ее сломает или откусит. То есть получается, вот на основании обмана эксплуатируется природное состояние человека защищаться. И это значит, что при каких-то условиях, при малейших, вот почему происходит известный случай, едут в пробке, застряли, да, кто-то кого-то не пропустил. Человек выходит с пистолетом и начинает стрелять другого человека. Потому что до этого он готовился к этому преступлению мысленно. Он внутри об этом думал. Он не, о, не об этом преступлении, а он думал, какая плохая жизнь, как все плохо как все виноваты вокруг в том, что ему плохо. Виновато правительство, Запад, Восток виноват, что мне плохо. Теща виновата, что мне плохо. Сосед виноват, что мне плохо. Начальник виноват. Вот это начало того, что потом человек, едя в крутом Мерседесе и имея оружие какое-то, даже разрешенное, он, когда его просто чуть-чуть зацепили, он выходит и стреляет в другого человека. То ж саме механізми діють тоді, коли чоловік вовлічен в політику. Він точно так же, він уже весь там, йому тільки дай повод і він починає діяти. Тож, якщо ви відчуваєте, що вас, як то кажуть, заносить, знайдіть в собі сили зробити хоча б маленьку паузу та замислитися над власними емоціями та їх джерелами. Християнство вчить нас любити ближнього свого. Але чого гріха таїти? Мало хто з нас здатен на таку щиру любов. Тому задача минимум, принаймні не втрачати контроль над собой, поруч із тією людиною, яка тримається іншої думкой, и не родить від ведь ей идеологичной, а еще страшнейшей, физической поразки. Тут и каждый человек должен спросить себя, а что происходит, когда я это все вижу? Что со мной происходит? Готов? И самое интересное еще, знаете, такая проверка, наша украинская такая проверка, знаете, когда говорят, вот у соседа машина сгорела. Ну, вроде мне ничего, а как-то радостно. Когда становится человеку радостно от того, что кому-то плохо, это первый признак того, что что-то с вами не так. Что вы уже, опять же, вы уже находитесь в состоянии агрессивном кому-то. Если вы видите, а вот, наконец-то так, так тебе и надо, злорадство возникает. То есть это уже однозначно идет речь о том, что с вами что-то не так. Потому что даже, опять же, библейское говорит: не радуйся, когда упадет враг твой. Нельзя радоваться, когда упадет враг твой. И почему? Потому что вот из сердца исходит вот это вот состояние, когда ошибка чья-то, когда или, опять же, когда вы смотрите на кого-то политического деятеля, любого. Вот одно дело, он вам не нравится, просто не нравится. А другое дело, когда вы его готовы убить. Вот когда вы многие между собой сидят, да, во время просмотра телевизора, говорят: я бы убил его. Вот это надо понимать, что это уже по уголовному праву называется выявление умысла. Что если тебе дали инструменты, и ты находился, и был, была возможность, ты бы убил кого-то. То есть ты совершил бы преступление. Надо на секунду остановиться и подумать, о чем ты говоришь. То есть ты фактически уже говоришь об убийстве кого-то. И кто бы это ни был, с одно дело тебе не нравится. Ну, убить это другое. другої недаремно існує вислів: правд багато, а істина одна. Наша істина, напевне, в тому, що незважаючи на відмінності в зовнішності, віці, характері та поглядах, всі ми хочемо бути живими і здоровими, хочемо миру, хочемо мати друзів, кохати й бути коханими. Можливо, якщо ми зупинимося на хвилинку в палких і навіть агресивних з'ясуваннях стосунків і зрозуміємо, що нами рухає. В Браже нас виднослідків необдуманных, помилковых, які дуже важко, а иногда и неможливо ты Сейчас, кстати, это генеральная линия это должно быть даже политикой правоохранительных органов, примирение людей. Э, уход от э, политической риторики в риторику уголовно-правовую и библейскую, как ни странно. Я не случайно эти две книги тут положил, потому что сейчас э, спасение в сердце и в законе а не в том, как встать на какую-то сторону и стоять до конца. Может быть, знаете, может быть самое лучшее, когда противостоящие, даже когда вот они стоят друг напротив друга, и кто-то опустит, и брат на брата действительно не поднимет руку, может в этом величие и сила нации, а не в том, что кто кого победит, кто кого закидает камнями, кто кому даст больше, кто кого больше задержит, кто кого больше убьет. Не в этом вілічі, а величие в тому, коли дійсно ми можемо оставаться людьми навіть совершенно різних політичних взглядах. Отже, шановні глядачі, давайте будемо більш поміркованими в усіх сферах нашого життя. Давайте фільтрувати не тільки воду для пиття, а ще й навколишню інформацію і своє ставлення до оточуючих людей та взагалі до світу. Це запорука того, що бруд і пил, з якими нам доводиться зіштовхуватися, не заморочить нам голови і не запорошать очі. Не впускайте злість у власні серця, адже серце дається людині у жодному разі не для ненависті, а для любові і життя. До зустрічі за тиждень.